Вы смотрите обзор товара секатор профи с храповым механизмом. Ссылка для покупки находится в описании под этим видео на YouTube. Конструкция секатора гарантирует плавное режущее действие и удобное использование. Лезвие выполнено из комбинированной стали с тефлоновым покрытием. Удобные ручки из алюминиевого сплава. Фиксатор. Если вы смотрите этот ролик на YouTube, то заказать товар можно по ссылке, которая находится в описании под этим видео.